Кому интересно, снимаю видео. Кому интересно? Ты. А можно тебе помогать? Пока не надо. Я буду снять кадр. Сначала надо попробовать нормально поставить телефон, чтобы всем было видно. Вырезаем со старого дерева кору березовую. Именно со старого. Молодое не убиваем. Ножом натираем пух. Берем наше так называемое огниво. Когда мой шланг понадобится? Твой шланг не понадобится. Вау. Он очень старый. И начинаем Видно, что тухлый. разводить костер. Привет. Иди. Вот и все. Дальше заранее приготовленные дровишки